Thank you.
My personal objection to Regondi as a composer is that he was very not giving in the sense of writing the dynamics. He wrote very little dynamic marks. От моє нарікання к Регонді лічне в тому, що він писав музику і дуже скупо указував динаміку. And more than that, it would be less of a bad thing if he didn't write any dynamic at all. Ну, полбіди, якщо б він взагалі ніякої динаміки не вказував. But what he does is, for example, on the first page, he wrote mezzo forte, and then there's nothing on the first. Що делает? Mezzo forte на первой странице. And then there's nothing until, let me see. І дальше ничего. Until the third page, which says also mezzo forte. Вот до третьей страницы, где опять mezzo forte. And then there's a crescendo on the fifth page. На пятой странице crescendo. And the forte, the bar after that. Следующий такт forte. And one more mezzo forte on that page. И на той же странице еще один раз mezzo forte. So in that page he was very giving. То есть на этой странице он расщедрился. Three marks. Три раза. Три обозначения. And then there's nothing else. И все, больше ничего. So that gives us, unfortunately, no information about the way he wanted to orient our interpretation. Ну вот это для нас печально, потому что у нас нет информации, как он хотел, чтобы это было интерпретировано. But the sure thing that one can see by even looking at these scores for the first time. Ну даже если первый раз посмотреть на эти ноты, можно с точностью сказать одно. Is that this is very colorful music. Музыка очень насыщенная цветом, очень яркая. And very theatrical, operatic. Очень театральная, может даже оперная. The very fact that there's no dynamic marks on the page that makes me think as if I should play flat. Вот исходя из собственного опыта с Регонди, с подобными пьесами, отсутствием недостаток этих значков динамики побуждает меня играть все ровно, однообразно. And that's something that we have to fight against here. So we have to. А с этим надо бороться. Yeah. Set a lot of dynamic. Динамика нужна и большом количестве. Yeah. All right. So maybe from the beginning. Вот если взять с самого начала. A healthy mezzo forte, здраво mezzo forte. Can your hand movement suggest a little bit more broad sound of an open string orchestra? Вот, если вот подумать о движении руки, можно ли сделать так, чтобы она как-то более широко двигалась, напоминая, наверное, движение оркестра. So, less accent, not like bah, but... Не столь акцентированно, а так... Yes. Разворачивается. Yes, a lot of times in our, in virtuosity, the movement suggests the way you want to play. So I think this should be one long phrase, and that means that no hand gesture should be done that gives an impression of an accent. Очень часто именно само движение уже определяет то, как мы это сыграем. И вот в этом случае, мне кажется, не должно быть вот таких вот резких движений руки. So all connected. Think like your hand has a bow. Ну, представьте себе, что у вас смычок. That I'm not very impressed with the fact that you go from the first string to the second string. Ну, я не очень впечатлен тем вашим переходом с первой на вторую струну. Would it be possible to play on the first string three times?
because this is But some notes are not privileged, you know, some notes you need to help them to come out to have the same место под солнцем. Но другие ноты не столь выгодном положении находятся, и поэтому им надо помочь
рабочих вывести на поверхность, на это самое место под солнцем, чтобы они также звучали хорошо. And those are usually the inner voices of the harmony, which are the best, right? И это вот, как правило, внутренние голоса гармонии, которые являются лучшими. So. Вижу, что вы хороший виртуозный исполнитель, у вас все может получиться, и я уверен, что вы можете заставить эту ноту звучать. Yeah, so can you try to... Иногда люди, которые не являются музыкантами, спрашивают, как нужно классическую музыку слушать, на чем нужно сосредотачивать внимание. And I always say, listen to the inner voices, to the inside voices. Я всегда отвечаю, вот эти самые внутренние голоса, их и надо слушать. Because it's natural to human ears that we listen to the melody and then sometimes we listen to the bass. Потому что для нас привычно для человеческого уха слушать прежде всего мелодию, ну иногда басы. But the essence is the inner voice, and especially alto. Суть как раз во внутренних голосах, especially. Alto. When I was young, I sang in a choir, and my favorite girls were the girls that sang alto. Когда учился в школе, пел в хоре, больше всего мне нравились те девочки, у которых альтовые голоса. Романтический период ассоциируется вот с таким исполнением, когда палец никогда не расстается со струной. Especially on the guitar, because we don't have pedal. We don't have pedal. Потому что у нас нет педали. Yes, and make it. Thank you.
not a guitarist, they don't know that it's a difficult spot. Но слушатели-то этого не знают. But sometimes in a piece like this, instead of trying to make it seem like it's not difficult, I think it's sometimes better to try to make it seem even more difficult than it is. So what you do is take your time and grab that audience and tell the audience, look what I did. Иногда имеет смысл вместо того, чтобы притворяться, что это не трудное место, наоборот, подчеркнуть его трудность, сделать, чтобы оно звучало еще труднее, чем оно есть на самом деле. И не пожалеть времени, чтобы вот так вот усилить. Should be a result of you trying to convey your emotions to the audience. Здесь, наверное, нужно постараться как-то себя эмоционально зарядить, потому что виртуозные части, виртуозные места и пассажи, они не предназначены для того, чтобы музыка звучала как-то очень серьезно и технически сложно, а для того, чтобы донести какой-то эмоциональный посыл до слушателя. It's sort of the passage is the confirmation of the last sentence you're giving. So it's so important to you that you make a passage to confirm what you're trying to say. Такой пассаж, он, по сути дела, является, ну как бы, если бы мы писали предложение, это была бы такая хорошая финальная точка, которая подтвердила бы все, что вы хотели сказать перед этим. Yeah. So, especially when you have such a, like a fifth string, I don't know this piece. You know, На пятой струне. My experience, I think it's good in this situation to let the guitar go, so it, my strings are dead, so it doesn't sound good. You know, let the guitar breathe and vibrate. Мой опыт показывает, что можно даже вот дать гитаре вот так подражать и подышать, и повибрировать. So give everything and then more. То есть нужно дать все, что можно, а потом еще больше. Свои, и может звук немножко взлететь, но главное сейчас эмоции. It should be so intense that it should feel like you're gonna break the guitar after that. Слушатели должны создать впечатление, что вот сейчас доиграете и от полноты чувств гитару сломаете. Thank you.
give more juice to this harmony, this is really nice. Добавить сочности, сочности вот этой гармонии. Даже, то есть здесь должна чувствоваться свобода и чувствоваться, что вы импровизируете. In an improvisatory introduction, there has to be a sense that you just took the instrument and you don't know what music you are going to play, so you create it in that moment. То есть такое вот может быть впечатление с такими интродукциями, что вы вот взяли в руки инструмент и не сразу знаете, что вы будете играть, и что то, что вы играете, создается буквально в этот момент. And one should never lose the sense of exploration. Чтобы не уходило вот это ощущение исследования, учения. But when you're exploring, when you come to a new city and you're exploring the city, you don't walk accurately as if you were going to work, where you know where you're going. When you explore a city, you just walk and look. Когда вы изучаете что-то новое, скажем, находитесь в незнакомом городе и пошли его исследовать. Вы же ходите не так, как ходите каждый день на работу по одним и тем же улицам, по знакомым местам. Ходите, смотрите по сторонам, можете свернуть куда-то. So, freely. And here, I think... Больше свободы. You know, take your time. Вот это
палец держите слишком далеко. Yes. So this whole part is short and articulated. You know, it sounds like that. Вся эта часть построена вот таких коротких, short, с артикуляцией. So when you have this, very Chopin-esque, I think, pedal. Can I hear the ending a little bit? Концовку попробуем сейчас. Not
like the very somewhere here. Самый конец, вот отсюда. Нет. Вот здесь концовка, она очень такая яркая, и здесь может много потеряться, если вы вот этот последний аккорд не сыграете достаточно интенсивно, энергично. You should see me. You know, I screw up the entire piece, but then at the end I played the last two chords so well that everybody's like, bravo! Могли бы посмотреть на меня, я бы мог сыграть эту пьесу вообще через пень-колоду, но последний вот этот аккорд я так сыграю, что аудитория будет аплодировать стоя. I want to say really, the beginning and the ending of this is very, very important. Вообще. Especially the ending after... Начало и концовка особое значение имеет. After a build-up like this, the entire intensity of the piece comes to this last chorus. Особенно после вот этого вот постепенного роста напряжения, интенсивности, все разрешается вот последним аккордом. You know, it doesn't matter if the guitar cracks or anything. Гитара может треснуть после этого, не имеет значения. You have to go beyond limits here, you know. Нужно выходить за рамки. You know, this was a period of virtuosity when there was a mentality of transcending your instrument. You know, the transcendental etudes by Liszt, they were a very good reflection of the mentality of that time to transcend the possibilities of a solo instrument. Виртуозной музыке был период, когда очень модно было, популярно вот эта концепция выход за рамки, за пределы инструмента, вот эта вот трансценденция, что ли. И это отражало идеи того времени. And that's really, I mean, amazing what they did. То, что они делают, просто поражает воображение. Yeah. So be transcendental. Поступайте так же, преодолевайте рамки. Yeah. From the studio.